Доброе утро. О, нет, я потеряла телефон. Началось. Звоню. Помогите же мне. Он водонепроницаемый. Алло? Мы упускаем жизнь, потому что прикованы к этой ерунде. Ага, сейчас проверю свою ерунду. 5 сек. Нам надо уехать на выходные, просто согласись. Скажи «да». Да. Да. Что такое цифровой детокс? Мы забудем про смартфоны на время отдыха. Воссоединимся с природой и друг другом. Секс-каникулы. Точно нет. Здорово, да? Мы в реальной глуши. Этот городок волшебный. Раскрывает нашу суть. Да ну? Ты это слышал? О, нет. Вырубают нас часто. Где мне лучше ловить сигнал? Перед рестораном. Хорошо. Горячая штучка. У тебя, наверное, большой прибор, если при такой лысине она с тобой. Давай пить. Серьезно? Да, мы хотим вернуться к нашему домику, но не можем вести машину. Я отвезу. Это кто? Это Лулу. Привет, Лулу. Она не разговаривает. Она енот. Это беспилотник, очень опасный. Что происходит? Отвали. Это вам пригодится. Да, да, точно. Нет, спасибо. Нам не нужно оружие. А вот и да. Вас такое совсем не пугает? Гил, код красный. Код красный. Левая. Так, дорогая, подожди. Я запасаюсь. Похоже на грабеж. Засунь их в штаны. Сколько времени? Не знаю. 14 тысяч что-то там. 14 тысяч, что-то там. Мне это почему-то показалось смешным. Мы разберемся, слышишь? Мы команда. Вылезай из моей машины. Осторожнее! Скажите честно, вы обкурились? Как выжить без смартфона?